Эту местность я освоил, наверное, с трехлетнего возраста. Здесь был пляж городской, и, и я с, с другом, ему три года, мне, и мы ходили на пляж. И мать прутиком нас загоняла домой, так как эту, Атару, вот, и здорово наказывала. Здесь был бассейн открытый, здесь была вышка, здесь «Спартак», спортивное общество. Лодочный, ну, прокат лодок И главное Здесь, где сейчас спасательная станция Там базировались Ялы Это морская школа ДСА Держала ялы Их было больше 30, наверное Они стояли под островом на Буе ну, На рейде таком Четверки, шестерки И вот я с детства и начал заниматься Практически все ребята Хмельничане Днем на ялах, вечером в городе. Во дворе даже не дрались. Но я знаю, что вместе играли в футбол, и евреи играли, и русские играли. Когда строили, когда я сюда приехал, здесь асфальта же не было на улице. Был булыжник. Это потом уже, когда завезли, завели, вернее, воду, газ, это все вели через улицу. Тогда уже, когда это завезли, коммуникации эти провели, тогда уже и асфальт покрыли. Вот мы на этом асфальте улица была загорожена. Мы на этом асфальте играли в футбол, и все играли. Каждый чем-то занимался. Секций было очень много в городе, и если парень не занимается ничем, но это было, ну, я не знаю, стыдно. А чого зараз такого нема? Е, ну, времена інші. Улюбленим місцем дозвілля хмельницької молоді був парк імені Коцюбинського, в якому чомусь знаходився кінотеатр імені Чкалова, увінчений скульптурою Леніна. Втім, така радянська еклектика не заважала тодішнім 16-25-річним долучатись до набутків загниваючого капіталізму прямо під носом у пролетарських вождів. Я уже помню этот парк. Ну, где-то с 50-х годов. Здесь была танцплощадка. Клетка называемая, так называемая. Помню скульптуры. Ленин сидит, Сталин стоит. И такой, и такой забор углом. Здесь был кинотеатр Малятка вот в районе сейчас вот, туалеты, чуть-чуть дальше. Это был автобус, рядом деревянная будочка, там продавали билеты. А уже где-то в 64-м построили зирочку. Голос трепетной гитары прозвучал в ночи. Плачь гитара, ой гитара душу мне лечи. а любви мне спой гитара, было не жалей. Мы с любимой не пара, и не быть мне с ней. Не придет, не поцелует, не развеет грусть. Не со мной она танцует, не со мной и пусть. Ой, гитара, плачь гитара, звонкою струной. Ей на зло мельном угаре по бреду другой. Сзади меня была танцплощадка. Клетка называлась. Ну, соответственно, мы же ходили на танцы. Билет, по-моему, 30 копеек стоил, если мне память не изменяет. Вот. Да, очень много скопления людей было в субботу и воскресенье. По четвергам и по вторникам было меньше людей. В основном ходили на танцы, назначали свидания здесь и так далее, и так далее. И Красиво было. Вот. Но интересно было не за 30 копеек пройти, а перелезть через забор. Вот это был как бы шик такой. А охраняли, как бы за, следили за порядком милиция и плюс опергруппа комсомольцы. Опергруппа комсомольцы. И вот они старались этих людей, кто перелез, как бы поймать и как бы наказать. Ну, а мы старались перелезть и между людьми, и исчезнуть, раствориться в этих людях. Ну, вот такой вот маленький, как бы шик. Могу назвать фамилию одного э, товарища, который играл на саксофоне. На саксофон Тенор назывался. Э, Штоколов, Р Владимир. Он был, э, играл, э, как этот называется? В артиллерийском училище он играл, он служил там в военном оркестре, играл на кларнете, а здесь по вечерам играл на саксофоне теноры. И рядом с ним сидел, играл маленький такой саксофон, альт назывался. Его называли этого мужчину Ананий. Он еще в данный момент живой. Он живет в районе Дубова. Вот Во всяком случае, я не знаю, что он умер. А Владимир уже давно покоится, значит. Помню, шли мы на танцы, это класс 9-й, 10 вечером. И нас встретил, у нас классный руководитель, Гаврил Моисеевич, прижар, вечером. Увидел, ничего не сказал. На другой день меня вызывает, ну давай, отвечай физику, на танцы-то ты ходил. Ну какая физика? после бурного вечера. На противоположной стороне. Там был действительно вытрезвитель, да. Кстати, говорят, что сейчас тоже вытрезвитель работает. Тогда ночь вытрезвителя стоила 10 рублей. А вам траплялось? Да, и мне тоже траплялось. Где сейчас качели детские и небольшой бассейн, там был летний кинотеатр на 900 мест. И где-то то ли в 69-м, то ли в 70-м приезжал вокально-инструментальный ансамбль на Рок. И это сопоставимо с тем, что ну, был бы сейчас жив Майкл Джексон и приехал бы в Хмельницкий. Наверное, вот такая картина была тогда. Сбежались все. Мы 15-16-летние ребята решили туда попасть, но попасть было тяжело, на 900 мест кинотеатр, плюс все проходы забиты, все деревья забиты, как груши висят. Ну, мы прыгнули на забор, человек 10-15, я не помню, и весь пролет забора упал на нас. Ну, мы выскочили из-под забора и попали на концерт. Ну, Ніхто нас тут вже не виводив. Тепер уже наші діти, а в декого й онуки ходять на дискотеки, закохуються, прогулюють уроки, одне слово пишуть власну історію життя. Химерною нам здається їхня музика та їхня мода. Вони не кращі і не гірші за нас. Просто інші. Хоча, здається, все таки кращі. Як говоріться в Совєтському Союзі не було сексу, так? Але не було сексу на екранах. От чому діло. Но не было такой распущенности. Такой не было. Ну, чтобы поцеловать девушку. Это надо было, ну, я не знаю, долго ходить. С так это дико было. В первый вечер нет, это, ну, ну, всякое было. Ну, месяц походить, может, два. Это еще и обнять, еще месяц. Примерно так. Молод всегда лучше. Всегда. Они умнее нас, они хитрее нас, они здоровее нас. Это тоже играет большую. И есть такое, как бы, если молодость знала, если бы старость могла. Это, ж, это же правильно сказано. Молодость всегда, она лучше. Она должна быть лучше, и она лучше. Мы совсем не были святыми. В как и наша тодішня держава, безмежна, Неосяжна оком та розумом, непередбачувана. Могутня у своїх діяннях і деколи дріб'язково уставлені до власних громадян. Але ми пишалися нею і всім серцем любили своє рідне місто з його патріархальними двориками і вулицями, помереженими тріщинами неякісного асфальту. Вони ті тріщини, мов лінії життя, досі проходять крізь серце, у кого воно є.